театре абсурда была бы, наверное, примой. Выходила под рампы в сценическом рваном тряпье и тянулся бы много часов постановочный пир мой, и овации гроздьями сыпались под ноги мне. А потом, уходя из прокуренных давящих залов, наступала на лужи теней от дырявых перил, и плескалась бы ночь в отражениях темных каналов, и под лунным шакалом по парку бы ветер бродил. Я до слез бы смотрела, как тени сплетаются в косы, выгибаются с дрожью старушечьи пальцы ветвей. Заприметив на ткани небес помутневшей звезды, я одну незаметно бы скрыла в сорочке своей. И с прощальной печалью услышал биение лета. Его терпким вином накачала б себя до пьяна. Возвращалась обратно туда, в задымление света, и опять выходила б на сцену одна. Так свистели бы люди, неясные в пыльном партере, и никто бы не ведал, что там, под налетом игры, еще бьется дыхание души в изувеченном теле, и мерцает огарок, украденный ночью звезды. Спасибо. Браво! Thank you.